Всем привет! С вами я, Яна и Настенька. Настя сейчас сидит в люльке. И как вы поняли по названию видео, это видео будет о всех вещах Настеньки, которые мы взяли с собой. Это будет вплоть до бутылочек, сосочек и тому подобное. И начнем с одежды, которая на Насте. И когда будет попытаться одежду, которую мне отдали от сестры, которую и которую мне э, подарила Саша, я буду говорить, не буду разделять ничего, просто буду по порядку. Настюша сейчас только в платье и в памперсе. Вот даже без пустышки. Вот это платье дали от сестренки, но Настик как раз, как вы видите. Вот и сейчас мы перейдем ко всей одежде. Так, начнем с носочков. Пинеток, вот этому подобное вот лежит в таком подарочном пакетике, тут стразики наклеила. Подарочный пакетик подарил нам Саша, и я решила приспособить его для вот нос... носков. Так, первое, это вот такие пинетки, вы их все давно должны знать, кто, кто на канале на моем смотрел видео. Хотя у меня только три подписчика, и, кстати, спасибо за три подписчика. Вот такие пинетки. Обычные, вязаные, самодельные. У меня делала тетя. Она делала моей сестре. Мне их давно-давно отдали уже. Вот. Дальше эти пинетки я привезла с юга на Такие классные пинетки. С пингвинятками. Вот. Они, в принципе, не очень теплые, тряпочные такие обычные. Сейчас, кстати, начинается эта это, фея. Смотрела Gravity Falls. Дальше такие носочки. Я их покупала вроде сама и для сестры дали, я даже не помню, если честно, Но давно, если отдавали только. Они очень-очень тоненькие, очень такие маленькие, такие спать по сравнению, как бы они Насти как раз. Далее носочки, которые нам подарила Саша. Вот такие вот. Мне кажется, что будет две части, потому что будет сосочки, пустышечки, носочки и шапочки, потом будет вся остальная одежда, потому что у меня все в одну часть не уместится. Вот такие носки. Они большие, нам мы их закатываем. Вот. Далее вот такие. Маленькие совсем они нам как раз. Вот. Я покупала две сразу же. Пары оранженькие и вот такие. И вот оранженькие я подарила своей подруге Саше. Ну, Саше знаете. Дальше такие носочки белые. Вот. Такие вот, которые приехали с Настюшкой. Они у нас как бы самые маленькие, самые любимые были. Вот до да, вот этих. Вот. И мы их тоже любим и часто надеваем. Дальше, которые были у сестренки в пакетике, которые мне дали. Вот эти, они тоже в принципе нормальные, но они мальчиковые. Но я думаю, что дома можно ходить и под... Теплый костюм тоже одевать можно. Ничего такого страшного нету. И вот эти, но ну, они точно мальчиковые. Они очень теплые. Но они очень маленькие. Тоже эти стринки отдали. Ей, видимо, тоже кто-то отдавал с паровозиками. Но я думаю, что пусть будут. И маленькие пригодятся, если будет вдруг мальчик. Ну, хотя я не планирую покупать пока Рыбор на себе еще одного мальчика, тем более. Вот, дальше такие царапки. Это последнее, что тут лежало. Вот. Такие желтые обычные царапки. Я всегда их на всякий случай, но вообще на эти царапки не одеваю. Просто если будет холодно, я надену ей теплый костюмчик. Она, она никак бы не царапает. Вот, опустошился у пакетик. Я все отложу пока в сторону. Вот, потом уберу все. Дальше это все вещи для кормления. Также у нас есть свинявчик. Я его, вот там вот у меня груда вещей, просто я его найду. Я вам покажу, потом просто не могу сейчас найти по -по потом по делу. Так когда буду искать по порядку. Короче, вот этот вот такой вот ёршик. он не предназначен для бутылочек детских, он предназначен для бутылок для обычных больших. Вот тут такой вот зайка. Ну, я думаю, что, в принципе, большие бутылки ему будет удобно мыть. Тем более, я его покупала ради того, чтобы эту бутылочку, видите, там какие-то разводы такие, она вся серенькая, вот такое качество от воды стала, просто воду в нее наливала. И вот такая вот стала. Ну, короче, такой ёршик голубенький. Так, брала одну бутылочку. Сейчас извиняюсь, что-то у меня что-то согнулась, вот. Брала вот эту бутылочку нашу любимую, какую лирванельку. Многие уже видели, наверное. Такую силиконовую пустышку все загерметизировано. сказка. Что-то нет фокуса. О, появился вот. 125 миллилитров она очень удобная очень хорошая наша бутылочка мы ее очень любим с Настюшей ну, Настя как полюбит вот и Саша наподарила вот эту с золотой рыбкой на Сколько тут? 250 на 225 ну короче на 250 миллилитров от фирмы Курносики тоже загерметизирован. не могу вот сейчас открыть не могу короче такая тоже прикольная бутылочка и у нас была такая вот тут вот у бабушки хранилась. От фирмы Пома. Тут, как вы видите, есть. Тут такая силиконовая ложечка. Просто магнит... Ну, все такие железные ложки, они магнитятся к настенному на рту. Металлические только не магнитятся. Я решила купить силиконовую, чтобы она не магнитилась, и чтобы было удобно кушать творожки. Конечно, там всякую еду другую не покушать ей. Каша, манную, творожки, там всякое такое. Вот. Это вот для кормления такие у нас принадлежности. Также я нашла свинявчик. Вот наш свинявчик. Вот он такой зеленый в полосочку белую. обычный тряпочный свинявчик на звездочках. Так, сейчас будем продолжать шапочки. Вот такая вот шапочка наша. Мы ее привезли с собой с Петрозаводска. Она была на нас надета. Нет, была не, не, просто была, в, была убрана в пакетике. Вот такая вот розовенькая с отгибом таким и тут мешком. Она, кстати, с дырочками летняя, такая можно ходить. Дальше у нас такая тут косынка. Она большая. Ну, в принципе, можно походить. Она тут так вот, ну, короче, там делается. Вот дальше такая шапка теплая на случай холодного, просто холодной погоды. Ну, у нас как бы жары-то особо нету. Вот, ну, вот такая вот шапочка. Дальше, от костюмчика такой маленький чепчик желтенький. На самом деле он ярче, намного желтее. У вас какой-то бледный, белый. Я вижу вот так сравнивая. А ну, на самом деле он желтый и красивый. Дальше чепчик, который с Настей приехал. Тоже мы его взяли, потому что он был немного потеплее всех остальных чепчиков. И решили его вот такой вот взять. Классный чепчик. Вот. Далее чепчик, который я привезла Настя из Ейска. Вот, обычный за 20 рублей он продавался. Я решила привезти его. Вот такой швы наружный у него. Далее у нас идет вот такая вот шапочка. Вот такая вот она. Для новорожденных с сердечком. Идет дальше чепчик простой обычный. Вот такой вот. Очень красивый. По-моему, еще мой последнее, что мы взяли с собой, это кепочка, которую я дарила на на день рождения. Так заколола булавочкой тут. И вот такая вот кепочка гнущаяся. Мы еще пока что ее не надевали, потому что не было жары, как говорила. Особо завтра обещают тепло, будет жарко и хорошо. Также еще носочки. Я забыла одну показать. Ну, вы их видели, я, я не знаю, где второй носок, извиняюсь, я на еду я не подготовилась к видео, потому что мне надо снимать быстро, я ухожу скоро. Вот они со стоперами, и вот такие вот сердечки. Они очень красивые и очень мне нравятся. Так, это на этом была первая часть, что мы взяли в кем, потому что, как в памяти не будет, уже 8 минут. Поэтому а, в следующей части будет просто вся одежда. Так что, ждите следующую часть. Пока! 감